Что если кошка попадет на уровень Кити? Во-первых, так как Кити сама кошка, которая не хочет видеть других кошачьих созданий на своей территории, то она недружелюбно встретит пушистого гостя. При встрече кошка и Кити будут шипеть друг на друга, и это даже может перейти в драку. И если кошка захочет есть или пить, то Кити, конечно же, ей ничего не будет давать. Ее жизнь на уровне точно не будет спокойной. И совсем скоро Кити